16% финнов курят. Preserves the flavor, you see? Вопрос. Можно ли ограничить курение, если увеличить дорогу до места покупки сигарет? Так, было проведено такое исследование, и оказалось, если расстояние до места покупки больше 500 метров, курильщиков становится меньше на 15%. Исследование провели университеты Хельсинки и Турку. Наблюдали поведение 20 тысяч курильщиков. Thank you. Если хочешь бросить курить, надо жить как можно дальше от развлечений, от города, от соблазнов. Например, переехать в деревню. Даже несколько сотен метров уже влияют. Курение таким образом не может заставить человека идти на все ради того, чтобы достать сигарету. Это исследование было опубликовано тоже в международном журнале JAMA Internal Medicine уже в понедельник. И в понедельник уже вступил в силу закон, который не разрешает привозить из России сигареты, если ты находился в России меньше суток. И что получилось? По данным торговой газеты, очереди на границе до 7 часов. Уже в четверг очереди начали расти. Помните результаты исследования? Чем дальше от места покупки, тем меньше желание курить. Ничего подобного! На переходном пункте в Нирала очереди выросли. Да, туанти товара. Siinä on joku проблема. Когда в России можно получить все, и табак, и водку, и бензин, дешево, никакие расстояния не могут испугать. Siinä on водка, puolen литран пулло. Максаа semmоinen 4-5 евро. Маркус Лапалайнин в воскресенье побывал в России за бензином, как всегда. Он обратил внимание, что очередь росла на глазах. Туда и обратно у меня ушло 5 часов на очередь. Обычно максимум я стоял раньше где-то часа 3. В среднем 2. Пиздец. Председатель торговой палаты Северной Карелии Анна Венска потребовал, чтобы возможность пересечения границы в сторону России была круглые сутки. Итак, что мы заметили? На границе она не может удержать любителя дешевого бензина и дешевого алкоголя. А почему? А все потому, что алкоголь и сигарета – это верный друг, когда любовь страдает, когда сердце разбито. Если девушка забудет, я грустить о том не стану. Закурю я сигарету, я девушке забуду. Сигарета, сигарета, ты одна не изменяешь. Я люблю тебя за это. Ты одна об этом знаешь. Сигарета, сигарета, ты одна не изменяешь. Я люблю тебя за это. Ты сама об этом знаешь.